Вітаю! З вами рубрика «Культурне життя» і ми знаходимось у самому епіцентрі святкових подій Хэллоуина на открытии диво студии «Бель». В чем особенность проведения такого детского праздника, как Хэллоуин? Этот праздник не только в переодеваниях и э, в страшных историях. Этот праздник в том, чтобы дети были дружнее, умели стать одной командой, сплочиться и спасти Харьков от привидений. готовились к этому чудесному празднику Хэллоуин. Прежде всего, хотелось передать атмосферу Хэллоуина, поэтому мы занимались оформлением зала очень долго, очень тщательно. Хотелось, чтобы дети зашли и прямо окунулись в мир привидений, тыквы, просмотрели Википедию, просмотрели историю этого праздника, чтобы было что рассказать детям, подбирали музыку соответствующую. Готовились мы очень долго, тщательно, и я думаю, что у нас праздник сегодня получился. Скажите, какое у вас впечатление от сегодняшнего детского праздника? Замечательный праздник, хорошая студия, аниматоры смогли хорошо работать с ребятами. Отличный зал, просто море эмоций у ребенка. Все было очень супер, вообще все замечательно. Классные очень мальчики, девочки, деткам очень понравилось. Всего понравилось, как мы это зефирного человека заманили. Мы зефиры ложили и он заходил, а мы прятались и, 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 и танцевали танец. Какие праздники можно проводить в вашей чудо студии? У нас очень большой спектр детских праздников. Индивидуально мы проводим детские дни рождения, а массовые праздники у нас – это календарные, естественно. Сегодня у нас Хэллоуин. Очень такой страшный, жуткий праздник, но мы его превратили в веселый и очень добрый. А что вы готовите в преддверии Нового года для деток? я готовит в первую очередь резиденцию Деда Мороза. Это с 1 декабря мы ждем всех наших юных друзей, чтобы они оставили свои письма Деда Мороза. У нас резиденция. 25 декабря до 15 января. У нас будет проходить новогодние утренники. Хотели бы видеть всех наших юных друзей. Как можно порадовать деток в обычный день? Каждый день чудо-студия радует э, именинников в первую очередь. Это праздники, которые можно проводить на нашей территории. Ежедневно в будни у нас будут работать бебиситеры. И мамы со спокойной душой могут оставить на квалифицированных нянь э, деток в нашей студии на пару часов. Каждую пятницу у нас будут проводиться дискотеки для детей от 4 до 10 лет в 18.00. открывались, мы планировали возраст детей от 4 до 14 лет. Но сейчас поступили новые предложения, и у нас уже отмечают праздники двухлетние детки и заказы дискотеки дети от 12 до 16 лет. У нас для этого есть большая территория, в которой можно вместить порядка 100 человек. Плюшевый зал, в котором мы с вами находимся, очень веселый и забавный. Дискозал, -зал, в котором мы проводим дискотеки. И морской зал, где у нас будут тематические тоже мероприятия очень интересные. Уважаемые друзья, 8 ноября в 18.00 мы ждем всех на наших друзей и партнеров на официальном открытии Чудо Студии. Это территория вашего счастья. Отже, сьогодні ми переконали, що диво студія Бель розкриває нові можливості у сфері свят і проводить тематичні вечірки на будь-який смак. З вами була рубрика Культурне життя на все добре.